Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Подарки по судьбе. Что вам по судьбе получить в подарок от высших сил? Если тема интересна, присоединяйтесь. Так, сейчас я зажгу свечу желаний. Не забудьте повторить свое желание. Так, настраивайтесь. Загадывайте на себя, на свою судьбу и на свои подарки. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Слушайте, ну красота, божественная просто красота. Обратите внимание на венец. Смотрите, это стоит корова, либо коза, не знаю, животное. Мне почему-то идет, что корова. Здесь сзади один человечек ее подгоняет, и другой человечек, значит, под узды ее держит. Над ними парит ангел. Ангел парит. Ну, шикарный, шикарный рисунок. Вы простите, что начала с венца, но прям глаз прилип к этому рисунку. А о чем говорит этот рисунок? Рисунок говорит о счастливой, долгой жизни, в благости, в благополучии, в финансовом достатке, не в одиночестве, а в паре, в доме, в семье, да еще под покровительством ангела, да, под покровительством высших сил. То есть защита, защита вас, вашего любимого, ваших детей, вашего дома, вашего статка, да, вашего добра. Вот все, что ваше. Корова — это работа, это дело. И опять же, это деньги. Деньги, кормилица, корова, кормилица. Шикарный знак. Я вам рекомендую сделать принтскрин и вот прям выделить этот рисуночек, да, увеличить и сохранить. И пусть он лежит в вашем телефончике и привлекает к вам как можно, ну, как скорейшее, быстрейшее исполнение вот этого подарка, получение этого подарка. Шикарный знак. Кто зашел на эту отсыпку, знайте, что ваша судьба — жить в благости, в достатке, в любви и под защитой. Именно так и идет. Так, ну я за вас безумно рада. Пусть скорее это все исполнится. Обязательно делаю обрядик, который закрепит и ускорит. Так, теперь давайте посмотрим в корень рисунка. В корне нам четко показали сильного человека, человека со стержнем и человека, которому наденут корону. Корону вам наденут люди. То есть ваша фигурка большая, крупная, мелкие человечки надевают вам корону. Ну, момент коронации — это момент славы, успеха, как рождение звезды, так тоже можно сказать. Смотрите, у вас одна рука, на руке пирамидка, а на второй руке вы прям месяц держите. Месяц — это ваша интуиция, это ваша сила, это ваш талант. Это то сокровенное, чем наделила вас природа. Вот. Ну а пирамида — это знак силы. Это знак силы, это знак могущества. То есть высшие вам уже подарили, вернее, заложили внутри вас вот такие дары. Сильнейшую интуицию, невероятные таланты и силу. Силу себя реализовать. Да? Мощный поток энергетический, то, что вам подарили, причем подарили от вашего рождения. Ваша задача все это раскрыть и явить миру. И тогда вы будете коронованы. То есть, ну, триумфальная ситуация — это, ну, успешная ситуация, да, ситуация громкого успеха. Это может быть как и успех на работе, в делах, там, в личных взаимоотношениях, даже международный успех может, да, популярность может быть, да, что угодно может быть. То есть вам
подарили от вашего рождения, да, заложили внутри вас, припрятали вот такие вот сильные способности, которые вы должны раскрыть. Ну, представьте, да, вам дают подарок, так конкретно хорошо упакованный. Как вам посмотреть, что же вам подарили? Раскрыть упаковку, да, и увидеть свой подарок. Вот вам предстоит раскрыть себя. Вы как упаковка, и свой подарок увидеть и явить миру. Так, идем дальше. Здесь у меня человек очень нехорошо на вас влияющий, либо очень плохо к вам относящийся. Высшие силы все это безобразие видят. Тут были даны вам возможности как-то прекратить это дурное влияние, негативное воздействие. Но поскольку вы человечек безобидный, добродушный и милосердный, вам стало жаль вашего этого мучителя, врага, да, назовем так. Вы эти возможности, значит, упустили. Здесь высшие силы, не полагаясь на вашу неблагонадежность, да, либо на ваше доброе сердце, решили действовать самостоятельно. Этого человечка уведут из вашей жизни, уведут. То есть человека ждет дорога, как пункт назначения есть, а возможности уже потом вернуться нет. То есть человек отправится в путь и больше не вернется. Не вернется к вам, не вернется в вашу жизнь и не будет вас больше мучить. Как уведут и что конкретно будет, я не могу, к сожалению, сказать, но здесь четко показали освобождение от врага, от мучителя, от того, кто не дает вам спокойно жить, да? Кто является триггером вашей жизни. Есть у вас пальма растет, пальма с левой стороны. То есть вам подкинут какую-то работу, какое-то дело, может быть даже какая-то подработка, которая поможет вам в нужное время заработать, подзаработать, плюс обзавестись какими-то знакомствами, связями. То есть вы прирастете, к вам прирастут очень хорошие люди, надежные люди, либо люди важные, полезные, да, и так бывает. Через работу, через подработку. Может быть, вы там временно поработаете, да, там день, либо месяц, там, пару месяцев. Но работа приходящая, уходящая, а вот эти конкретные связи, которые вы наладите, да, которые образуются, вот они с вами на всю жизнь останутся. И это очень хорошее подспорье, это надежные плечи, как говорится, добрые руки, готовые вовремя подать вам помощь, да, вот знак этой помощи. И на кого вы сможете полагаться. Полезные люди, хорошие люди, они к вам прирастут. Так, еще. Здесь подарок связан, скорее всего, с вашим состоянием в моменте здесь и сейчас. Возможно, у кого-то прям серьезные проблемы по здоровью. Тут физическое здоровье, либо душевное здоровье. Что вам подарят? Вам подарят встречу с тем, кто вас на ноги поставит. Будь то хороший доктор, специалист, либо, допустим, хороший психолог. Да? Либо просто мудрый человек, который даст вам подсказочку, даст вам совет, и у вас все наладится, все поправится. То есть здесь у меня фигурочка из скелетика превращается в такую дородную дамочку. То есть кто смотрит меня давно, те знают. Чем крупнее и объемистее фигурка, тем здоровее человек. А вы прям из скелетика, из косточек этих переходите в дородность. То есть идет улучшение, излечение, восстановление, прогресс. Сплошной прогресс вас ждет. Так, еще вам подарят встречу с тем человеком, о ком вы постоянно думаете, как будто бы вы куда-то заглядываете. Может быть, у вас как фотография этого человека, либо какое-то видео вы храните с этим человеком. Вы об этом человеке часто думаете, вы скучаете без этого человека, кто-то плачет прямо по этому человеку. Встреча с этим человеком у вас будет. У кого физическая встреча идет, там все понятно. Но если этого человека сейчас нет среди живых, то, скорее всего, это будет как видение, либо это будет сон, когда вы сможете этого человека во сне, в видении увидеть и даже, возможно, как поговорить, да, либо задать свой вопрос. Это точно будет. Ведь ваша просьба, она настолько драматичная, настолько вот у вас уже сердце там
ну, сжалась, скукожилась, да, от этой боли, потому что, ну, переживаете, да, либо вот никак не можете принять эту утрату. Высшие вам подарят возможность увидеться, да, либо как во сне, либо наяву. И успокоиться, да, успокоиться. То есть вы придете в себя, вы успокоитесь. Вам после этого видения сна, либо личной встречи станет гораздо проще. Но встреча. Я не вижу, что будет дальше, просто вижу встречу. Так показали, встреча идет. Так, глаз вышел, глаз. Но глаз как будто бы с фингалом. Подплывший такой глаз. Ну, здесь какая-то, скорее всего, слежка за вами шла. Либо вы прям ощущали, что да, кто-то следит, подслеживает. А может быть, через этот глаз даже как-то влияли, вмешивались, мешали, портили. Опять же, с глаз может быть, да, вот в прямом смысле слова, там, негативное воздействие. Этот глаз с фингалом, то есть этот глаз прикроют. Ослабят влияние, да, ослабят это негативище, которое, ну, портит вам все. Либо человек, который за вами следит, ну, лишится возможности дальше вести свою слежку, либо потеряет к этому интерес. Здесь высшие силы как защитят, отведут, уберегут и перекроют эту возможность. Кто у меня постоянно страдал от сглазов, у кого были постоянно вот моменты неудач, невезений, крушения планов, там, потерь, да? Вот прям почувствуете улучшение. А каким образом это случится? Ну, одних вам подкинут идейку, возможность, да, сделать оберег, допустим, который будет вас защищать. Хорошую молитву прям подкинут, дадут, которая вас защитит. У других людей отыграется, что человек, который вот это все делал, ну вот с ним что-то произойдет нехорошее. По-разному бывает, да? Вы все разные, по-разному у вас и будет. Главное, что от этого глаза вы избавляетесь. Так, здесь очень худая лиса, которая, бедная, аж голову повесила. И хвост у нее весь такой облезлый стал. Ну, лисы — это обычно женщины, хитрые женщины, коварные женщины, соперницы. Соперницы, да, в любви, либо по жизни соперницы. Истощенная лиса отчаялась, да, и сил нет, и желания уже нет, и понимает, что проиграла. Избавитесь вы от своей соперницы. Подарят вам такую возможность, да, хвоста ей надрать, чтобы не было ей повадно с вами соперничать, да, лезть в вашу семью, в ваши отношения, либо лезть в вашу жизнь, тут с вами тут конкурировать, соперничать. Может быть, в сегодняшнем дне эта лисица и обладает какой-то силой, но поверьте, придет тот час, когда, ну, вы из нее воротник сделаете, да, назовем это так. Воротник сделаете, будет у вас на плечах красоваться. Такой трофейчик ваш, да? Победа над соперницей, над врагом. Так, еще здесь явно кому-то будет подарена новая жизнь. Не пугайтесь, не пугайтесь. Новая жизнь — это жизнь на новом месте, переезд, переселение, иммиграция. Звучит, конечно, страшно, но поверьте, это к лучшему. Здесь у меня мигрирующие птицы. Видите, они слева направо летят. Вот направление птиц. Слева направо. То есть из какого-то нехорошего места. Обычно, когда у нас птицы мигрируют? Когда зима приходит. Да, они куда? В Африку, там, где тепло, там, где хорошо. Я, кстати, очень часто, когда зима начинается, вижу этих дроздов. Они прям все тут оккупируют. Дрозды, они так красиво поют. Вот они перелетают в Африку, через Турцию летят. Часто их вижу, такие красивые. Вот и вам по судьбе, вот как эти птицы, перелететь к лучшей жизни. Перелететь туда, где тепло, хорошо и очень комфортные для вас условия. Кстати, не только для вас, но и для ваших близких. Для детей, там, например, для родителей. Вот. Немножечко непростой будет этот переезд, потому что вам страшно, потому что вы не уверены. Ну, конечно, будет поменять жизнь. И с нуля начать — это всегда большой стресс. Но высшие силы здесь постараются вам и людей очень правильных, ну, подошлют, назовем это так, которые и помогут, и поддержат, и, ну, вот на первых ступеньках, да, вот, вашего переезда, либо вашего отъезда, как-то вот прям помогать будут, да, очень хорошо будут помогать. И условия какие-то будут специально созданы, условия, да, когда человеку, ну, допустим, нет вариантов, надо уезжать, переезжать.
либо условия облегченные, когда вам легко переехать, там и билеты дешевые, и там, не знаю, помощь какая-то оказывается. Ну, приятно. Это будет очень приятно, и вы решитесь на этот шаг. Ну, а по-другому быть не может. Вам нужно ехать, вам нужно уезжать, переезжать, ведь ваша жизнь будет на новом месте. Вот та жизнь, о которой вы просили и мечтали. Хорошему человеку добрую, хорошую, долгую жизнь. Вот так идет. Так, мои милые, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.